Что же такое остаточный кашель и сопли? Остаточным мы называем кашель, который сохраняется у ребенка после перенесенной респираторной инфекции в течение 3-4 недель. Поскольку кашель – это защитный рефлекс, мы его в большинстве случаев не убираем. Остаточными соплями мы называем явления ринита, которые сохраняются у ребенка после перенесенной респираторной инфекции в течение 2-3 недель, но при условии, что у ребенка не появляется красных флагов, таких как болезненность в области пазух и вновь возникшие лихорадки. При соблюдении всех этих условий ребенок, имеющий такие остаточные явления, может посещать дошкольное учреждение или школьное учреждение.